감사합니다. Спасибо. 하나님이 우리에게 주신 최고의 선물 그리스도입니다. Христос – это самый лучший подарок, который Господь Бог дал нам. 예, 사람들은 다 거짓말하고 있습니다. 이 단어가 없으면 행복할 수 없습니다. Многие люди обманывают. Почему? Потому что без Христа, без этого ответа мы не можем быть счастливыми. 이유 없이 내리는 재앙을 막을 수가 없습니다. Мы не можем остановить то наказание, то бедствие, которое приходит к нам без всяких причин. 발전하면 할수록 오는 영적 문제를 막을 수가 없습니다. Чем больше человек развивается, чем больше жизнь развивается, проблемы духовные приходят к нам, и мы не можем остановить эти проблемы. 여러분 눈에 안 보이면서 여러분을 끝까지 따라다니는 사단을 이길 수가 없습니다. Мы не можем преодолеть сатану, который преследует нас постоянно, хотя мы его не можем видеть глазами. 그래서 많은 분들이 안 그런 척하고 거짓말하고 있습니다. И поэтому многие люди обманывают, делая вид, что у них все в порядке. 그래서 하나님이 우리에게 정확한 답을 주는데 그리스도를 보내시겠다 약속하십니다. И поэтому Бог дал нам четкий и точный ответ, и Он обещает нам послать Христа. 그리스도를 보내겠다고 약속한 것이 구약 성경입니다. В Ветхом Завете Он дает обещание, что пошлю Христа. 이제 그리스도가 오셨다는 증거가 신약 성경입니다. А Новый Завет, Он говорит о том, что Христос пришел. 예, 이 그리스도께서 우리에게 권세를 준다고 했습니다. И Христос, Он обещает дать нам власть. 사단을 이기고 모든 저주를 이기고 지옥 배경 이기는 권세를 준다. Он сказал: «Я дам тебе власть, чтобы побеждать сатану, чтобы побеждать врата ада». 예, 이것이 내 것이 되면 권능이 되는 것입니다. И если эта власть становится моей властью, то это превращается в силу. 이제 오늘부터 여러분이 기도를 시작하면 이게 보입니다. Если с сегодняшнего дня вы начнете молиться, вы увидите видение. 이게 비전이 확실하게 보이면 이제 내 삶의 목표가 달라지는 겁니다. Если вы четко увидите свое видение, то тогда ваша цель жизни изменится. 그러면 이제 여러분들이 마지막 걸 가지고 가야 되겠습니다. И тогда сегодня в последнюю очередь вы должны за кое-что ухватиться перед тем, как вернуться домой. 사명입니다. Миссия. 이 사명이 여러분의 이제 인생이 돼야 되는 겁니다. И эта миссия должна стать вашей жизнью. 자, 어떻게 이제 이 사명을 이제 지금부터 이루겠냐? И каким же образом тогда мы сможем совершить эту миссию? 제가 쭉 살아오는 중에 황당하다 하는 일을 한 몇 번 당했어요. Вот пока я жил, бывало такое, что я просто терялся. 그 일을 당했는데 황당하단 말은 도움을 받을 수 없는 상황이에요. И такое было время, когда никто не мог мне помочь. 아무도 이게 누가 해결해줘 내가 해결해야 되는 부분인데 이런 황당한 일이 딱 생겨요. Было такое, когда никто не мог решить мою проблему, и я сам должен был решить эту проблему. 네, 우리 아들을 낳아가지고 딱 키는 첫 해예요. 갑작스럽게 군대 영장이 날아왔어요. Когда родился мой сын, через год я получил письмо с государства, что я должен идти служить в армию. 그것도 며칠 딱 남겨두고요. И они сказали, что вот через несколько дней должен прийти на служение в армию. 예, 가보니까 1년 동안을 훈련만 받는 부대라. И когда я пришел, то я узнал, что я должен на протяжении всего года получать обучение и тренировку. 근데 가보니까 완전히 하나님이 안 보여. И когда я пришел туда, я уже Бога не видел. 그냥 군인들만 보여. 그 남자들만. Я видел, что там одни мужчины, одни солдаты. 여러분 남자들만 모여놓으면요 제일 많이 하는 게 욕입니다. И обычно, когда только мужчины собираются, то, что они делают, это начинают материться. 뭐, 러시아 사람도 욕을 잘한다면서요. Я знаю, что и в России очень хорошо умеют материться. 러시아 사람보다 욕 더 잘하는 사람이 한국 사람입니다. Но лучше, чем россияне, умеют материться корейцы. 그리고 막 늘 얻어터지고 욕하고 막 И вот так постоянно меня ругали и меня избивали. 견디지를 못하는 거예요. Я просто не мог терпеть. 그래서 이제 문제는 어디 있는 거 하니까 부대 훈련 받으러 들어갈 때 내 인격은 떼서 놔두고 들어가는 겁니다. И когда я входила на эту тренировку, то я оставлял свою личность позади. 그래서 훈련 받고 이제 나올 때 내 인격 찾아가지고 집에 갑니다. А после этого, когда эта тренировка заканчивалась, я выходил, забирал свою личность и шел домой. 여러분 신앙생활 이렇게 하면 이제 죽습니다. Если вот таким образом мы будем вести верующий образ жизни, то мы умрем. 어느 날 2달을 내 그랬어요. И вот так прошло 2 месяца. 그때 내가 생각을 한 겁니다. Я подумал тогда, 혹시 이 부대 안에 구원받을 자가 있을지 모른다. может быть, здесь в армии есть человек, которого Господь приготовил к спасению. 그것도 내가 가야만 되는 현장일 수 있다. И может быть, это место, куда обязательно должен пойти я.
이런 생각이 딱 들었어요. Я вдруг подумал так. 그때부터 기도를 시작해요. И я начал молиться с того времени. 근데 놀라운 응답들이 오기 시작했어요. И стали приходить ко мне удивительные ответы. 꼭 조금만 기도했는데 대장님이 예수님 영접했습니다. Я помолился немножко, но через меня принял Господа офицер. 나중에는 전 군인들 모아놓고 매주 내가 강의했어요. А потом после этого каждую неделю я собирал всех военных и читал перед ними лекции. 그 있을 수 없는 일입니다. 그런 일이 생겼다니까요. На самом деле это просто чудо, но это произошло. 그래서 내가 그 황당한 경험이요. 내 머릿속에 늘 자칫 잘못하면 내가 참 큰일 날 뻔했다 하는 그런 생각이 들어요. И вот часто я думаю, что, может быть, если я тогда не понял этого, то, может быть, со мной произошло бы что-то не очень хорошее. 또 한 번은 내가 부목사로 있을 때입니다. Еще однажды, когда я был служащим пастором церкви, 교회가 싸움이 붙었어요. происходили конфликты в церкви. 두 패로 나눠져 막 싸움을. И вот так церковь разделилась на две части, и они стали просто драться. 참 황당하대요. И действительно, я просто растерялся. 그때 제가 기도했습니다. Я тогда начал молиться. 근데 하나님은 제게 최고 응답을 주셨어요. И тогда Господь дал мне наилучший ответ. 그래서 간 게 지금 현재 부산에 있는 그 교회입니다. И вот таким образом Господь послал меня именно в ту церковь в Пусане, в которой я сейчас служу. 한 번은 더 황당한 일이 생겼어요. Но еще однажды произошло кое-что еще хуже. 사고가 터진 겁니다. Произошла авария. 사고가 터졌는데 도저히 이거는 도움받을 수도 없고 해결할 수가 없어요. И это была такая авария, такое событие, которое невозможно было решить, и никто не мог мне дать помощь. 그러니까 이제 완전 망하게 생겼어 내가. Я подумала, что все пропало. 다른 사람도 그렇게 생각했어요. И все другие люди вокруг меня тоже так подумали. 이제 유광수 목사 저거 이제 망했다. Они все говорили, что все, конец пастору Рю. 그래 막 부산의 사람들이요. 저거 좀 교만하더니 망했다면서. 내가 안 교만한데 날 보고요. 교만하더니 망했다면서. И все люди в Пусане, они говорили, вот, он всегда был надменным, и все, вот посмотрите, что с ним случилось. На самом деле, я не такой надменный. 근데 그때 본격적으로 기도를 시작했습니다. Я тогда по-настоящему начал молиться. 제가 그때 기도한 것을 지금까지요. 소나기 내리듯이 하나님은 응답을 주셨어요. И то, как я молился тогда, за все эти молитвы Господь до сих пор мне дает ответ, и ответ Господь заливает на меня как ливень. 지금부터 여러분은 혼자서 할 수 있는 비밀을 찾아내야 됩니다. Теперь вы должны для себя выявить тайну, с которой вы можете жить и стоять самостоятельно. 아시겠죠? Понимаете? 지금부터 이제 집회 마치고 돌아가는데 내 혼자서 능히 이 축복을 누릴 수 있는 비밀을 찾아내야 돼요. Вы после конференции вернетесь домой, но теперь вы должны иметь такую тайну, с которой вы сможете стоять самостоятельно и наслаждаться этим благословением. 자, 이 비밀을 누리는 것은 어떤 비밀을 말하는 것이냐? И когда мы говорим о тайне, что это за тайна? 많은 분들이 이렇게 얘기합니다. Многие люди говорят так. 목사님, 우리 교회에 좋은 일꾼을 보내주세요. Они говорят, пастор, пошли хорошего служителя и работника в мою церковь. 맞는 말입니다. Да, это правильно. 그런데 그것 가지고는 이길 수 없습니다. Но таким образом вы не сможете побеждать. 너는 내게 부르짖으라. Бог говорит, воззови ко 내가 мне. 네게 응답하겠다. Я отвечу тебе. 네가 알지 못하는 크고 비밀한 일을 네게 보이겠다. Покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь. 너희가 마땅히 사람이 너를 그리스도 일꾼이요 하나님의 비밀을 맡은 자로 여길지어다. И вы должны знать, что Господь дал вам свою тайну. 여러분이 제일 존경하는 분이 목사님이 돼야 됩니다. 그러나 목사님 없이도 신앙생활이 돼야 돼요. Вы, конечно, должны больше всего уважать вашего пастора, но даже без пастора вы должны суметь стоять самостоятельно в жизни веры. 왜 그렇습니까? Почему? 여러분 현장에는 목사님 안 계시니까. Потому что на ваших местах действия пастора нет. 그렇죠? 이 так 위기도 ли? 올 수 있습니다. Может быть, будет кризис. 여러분이 제일로 소중한 게 교회지만은 교회가 나를 안 도와줘도 내가 신앙생활 할 수 있어요. Конечно, вы должны больше всего дорожить церковью, но даже если церковь вас не будет поддерживать, вы должны все равно стоять самостоятельно в верующей жизни. 오늘부터 여러분이 가는 현장은 교회가 아닙니다. Там, где вы находитесь, ваше место действия, это не церковь. 여기서 많은 사람들이 실패를 시작합니다. Но многие люди именно здесь терпят поражение. 다 와 있는데 놓치게 되는 거죠. Уже все получили, уже все есть здесь, но мы все упускаем. 권능, 권세를 다 주고 비전을 준비했는데도
놓치게 되지. Господь, Он дал нам власть, Он дал нам силу, Он дал нам и видение, но мы все это упускаем. 여기서 실패하는 겁니다. И вот здесь терпим поражение. 혼자 있을 때. Но когда мы одни, 같이 있을 때는 예배 드리면 되는데 혼자 있을 때. когда мы вместе собираемся, мы можем вместе провести богослужение, но когда вы одни, 누려야 돼요. вы должны наслаждаться этим. 여러분이 어려움 처했을 때 처할 때도 있습니다. Иногда в вашу жизнь будут приходить трудности. 아시겠죠? 그때 누려야 돼요. Именно в такое время вы должны наслаждаться этим. 그래서 이거는 비밀입니다. И поэтому это тайна. 그래서 여러분들이 지금부터 24시 비밀을 И поэтому наслаждайтесь этой тайной 24 часа в сутки. 여러분이 기도하실 때에 24시 이 축복을 누릴 때 방법을 어떻게 해야 되느냐 이걸 찾아내야 돼요. Когда вы молитесь 24 часа в сутки, вы должны найти, каким образом это делать, способ. 지금부터 Уже начните искать. 여러분이 평소 때 하는 거 있잖아요. 그걸 이용하면 됩니다. Вы должны просто воспользоваться тем, что вы делаете в обыденное время. 평소 때 음악을 하는 사람 같으면 음악을 가지고 기도 속으로 들어갑니다. Например, музыканты, которые изучают музыку, пусть через музыку войдут глубоко в молитву. 평소 때 운동을 하는 사람 같으면요. 사람들하고 같이 할 때 해야 되면 혼자서 운동하는데 기도 속으로 들어가는 것이죠. А спортсмены, когда они занимаются спортом, пусть они делают это не всегда с другими, но когда они самостоятельно занимаются этим, пусть они должны войти в эту молитву. 24시. 24 часа в сутки. 요거를 그냥 들어가지 말고 어떻게 들어가면 거니까요. 여러분이 가장 좋아하는 걸 가지고 들어가면 됩니다. Не нужно просто так входить в эту молитву, но найдите то, что вам нравится больше всего. 목사님 나는 노름을 좋아하는데요. Вот скажем, пастор, я люблю играть в азартные игры. 노름하면서 기도해 보세요. Будете играть и молиться. 노름 끊기게 될 겁니다. Это тоже станет ответом. 그럼 여러분이 어떻게 이 기도 속으로 들어가는 거 하니까 여러분이 가장 이 행복을 느낄 수 있는 속으로요. 기도 속으로 들어가야 돼요. Вы должны войти в молитву именно тогда, когда вы чувствуете это счастье. 또 아니면 여러분이 전문성을 떼야 되는 부분 있잖아요. 그걸 기도 속으로 몰고 다니는. Если вы должны работать, если должна быть у вас должен быть профессионализм, то с этим войдите в молитву. 또 어떨 때는 기도 중에서요. 이 제일 좋은 기도가 양심으로 하는 기도입니다. И самая лучшая молитва – это когда вы молитесь совестно. 여러분이 양심을 가지고 하루 종일 대화해도 됩니다. Вы можете именно с совестью иметь беседу с Богом. 그래서 여러분들이 어떤 간에 쉽게 말하면 다윗은 어떻게 했는가 하니까요. 찬양 속으로 깊이 들어간 거예요. Например, Давид, он глубоко входил в восхваление, в хвалу Бога. 그러니까 찬양 속으로 깊이 들어가니까 다윗이 찬양하면 악신이 도망갔다 이 И 말이에요. поэтому, когда он восхвалял, все бесы, все злые духи убегали. 그러니까 아무도 도와주는 사람 없는데 응답이 계속 오는 거예요. И поэтому даже тогда, когда никто не помогал Давиду, ответы постоянно 요게 приходили. 중요합니다. И вот это важно. 이걸 하나도 힘든 게 아니고 기도가 힘들다. 그건 아직까지는 아닙니다. 여러분 기도가 가장 행복해집니다. Это на самом деле несложно. Многие люди говорят, что тяжело молиться, но на самом деле молитва это самое счастливое. 쉽게 말하면 여러분이 가장 힘을 얻을 수 있는 방법으로 기도 속으로 들어가라. Вы должны войти глубоко в молитву, и вы должны найти способ, через который вы сможете действительно почувствовать это счастье и приобрести силу. 근데 바울은 어떻게 했는가 하니까요. 바울은 내가 가만 기도를 연구해 보니까 왜 굉장히 묵상보다 더 뛰어난 아주 экстази 상태로 들어갔어요. И, например, Павел, я посмотрел, как он молился. Он не просто так глубоко входил в молитву, но он экста지 молился 상태 в таком... 있잖아요. 전혀 시간에도 깊이 기도하는데 이건 바울은 세계를 움직이셔. Он до такой степени молился, что он доходил до состояния экстаза, и он этим мог даже двигать всем миром. 여러분이 제일로 좋아하는 방법으로 하면 됩니다. Вы должны найти самый для вас простой и легкий способ. 이 비밀을 찾아내야 돼요. Вы должны выявить для себя эту тайну. 그러니까 제 같은 경우는 어떻게 하는 거 하니까요. 건강 관리를 위해서는 이렇게 평소 때 늘 호흡을 합니다. Вот, например, для сохранения своего здоровья я занимаюсь глубоким дыханием. 호흡은 누구나 다 하지만은 길게 하는 호흡을. Конечно, все люди должны дышать, чтобы жить, но я делаю глубокое дыхание и долгое дыхание. 긴 호흡이다 이렇게 보면 되죠. Вот это очень долгое, длинное дыхание. 전문 용어로 말하면 이제 복식 호흡이다. Это есть глубокое дыхание. 어떤 사람은 단전에 힘을 넣는 데서 단전 호흡이다. 이렇게 Есть 얘기합니다. разные названия этому дыханию, потому что это нужно делать это животом, дыхание животом. 성악하는 사람도 호흡을 하지만은
음률에 맞춰서 해야 되는 호흡이기 때문에 몸에 지장이 올 수 있습니다. Но, например, те, которые должны петь, певцы, им это не очень хорошо, потому что это как-то влияет на эту часть. 예, 체육하는 사람도 이게 긴 호흡을 해요. 그런데 이 사람은 체육에 맞춰서 해야 되기 때문에 지장을 받을 수 있습니다. Ну вот спортсмены, например, они, потому что должны тоже заниматься этим дыханием, это может очень хорошо повлиять на них. 예, 그래서 제 같은 경우는 여러 가지 호흡 방법을 가지고요. 거의 하루 종일 이렇게 합니다. Но у меня есть разные способы этого дыхания, и поэтому таким образом я забочусь о своем здоровье. 예, 얼마만큼 이 도움이 되냐면요. 내가 작년에 병원에 가서 신체 검사를 해보니까 앞에 한 것보다 눈이 더 밝아졌어요. И это действительно очень полезно для меня, потому что в прошлый раз, когда я пошел на медицинский осмотр, то понял, что у меня зрение улучшилось. 기록이 나와 있잖아요. Потому что там все было написано. 앞에 해보다 작년에 귀 더 밝아졌어요. В прошлом году, когда я прошел медосмотр, то у меня уши, слух стал лучше. 눈 검사, 청각 검사 다 하잖아요. Они все проверили. 그래서 이게 페트 촬영이라고 했어요. 1시간 반 동안 온 몸을 세밀하게 찍는 요만한 그 머리카락도 발견되는 그 사진 다 찍은데 아무 이상 없어요. Вот есть такой медосмотр, и я прошел это, очень досконально все это делается, всякие осмотры. И когда сняли все эти снимки, то поняли, что у меня здоровье очень хорошее. 공병찬 목사 염색했어요, 안 했어요? Вот пастор 했죠. Гунгбангчан 내보다 покрасил 나이 어리다. волосы. 염색했다니까. У него крашеные волосы. 염색 안 했어요. А я никогда не красил волосы. 그러니까 심종일 장로 힘이 많이 났네. Вот пресвитер Син, у него седые волосы. 그러니까 갈수록요. 나는 그 가지고 굉장히 건강 유지하면서 기도 시작해요. А я постоянно этим глубоким дыханием занимаюсь, и я поддерживаю свое здоровье. 그래서 이 호흡을 어떤 방식으로 하는가 하면요. 굉장히 깊이 하는 호흡이 있고 몸을 편안하게 만들어주는 호흡이 있고 그 다음에 어떤 힘을 순간순간 모으는 호흡이 이렇게 다양하게 있습니다. 이걸 제가 하면서 이렇게 하루 종일 건강을 이렇게 조절합니다. Есть разные способы дыхания. Иногда нужно заниматься длительным дыханием, иногда нужно делать это покороче, иногда нужно придерживать это дыхание в себе. И вот разные есть способы, и таким образом я поддерживаю свое здоровье. 그러니까 굉장히 행복합니다. И я чувствую счастье, делая это. 그래서 제가 이제 낚시 좋아하면 바다가 가서는 일부러 깊이 또 이렇게 하는 거예요. Например, я люблю рыбачить, поэтому, когда я иду на рыболовку, я занимаюсь этим и в то же время 깊이 молюсь. 이제 이렇게 기도하면서 이렇게 호흡하면 기도하면요. 내 머릿속에 메시지를 쫙 정리를 하는 겁니다. И когда я молюсь и с этим глубоким дыханием, то у меня в голове и Слово Божие все как бы упорядочивается. 바닷가에 섰다 하면 보통 4시간, 5시간입니다. 한 번도 앉지 않고 서 있잖아요. И обычно, когда я иду на рыболовку, то я не сажусь, я стою и делаю это где-то 4-5 часов. 근데 어떨 때는 중대한 어떤 제목을 놓고요. 5시간을 기도하며 생각하는 거예요. И иногда бывает, если есть какое-то очень важное событие или мероприятие, я молюсь за это по несколько часов. 그래서 굉장히 내게는 행복하고 유익해요. И для меня это счастье, и это полезно. 여러분 5시간을 한번 서서 한 가지로 한번 생각해 보시라니까요. Вот попробуйте тоже стоять 5 часов и думать об одном только. 그게 굉장히 그러니까 거의 24시요. 제가 이 축복을 이렇게 누리는 이를 기도를 하는 거죠. И вот таким образом 24 часа в сутки я наслаждаюсь этой молитвой и счастьем. 그러니까 문제될 것도 없고 와도 상관없고 와도 몰라요. 그냥 하나님 축복을 내가 누리고 있으니까. Поэтому для меня это ничто не может являться проблемой. Даже когда приходит ко мне проблема, это не может стать для меня проблемой. 그래 이 축복이 너무 좋으니까 다 양보해도 돼요. И потому что это благословение такое великое благословение для меня, что я могу во всем уступать. 비서들한테 물어보세요. Вот спросите у моих секретарей. 누가 내게 요구를 했거나 나하고 의견 충돌이 된다? 안 맞다? 무조건 양보합니다. Если кто-то будет меня ругать, или если будет какое-то разногласие, то я просто уступаю. 왜 저는 그 별 가치 없다고 보거든요. Почему? Потому что для меня это на самом деле не играет никакой роли. Это не важно для меня. 그러니까 우리 저 덕평에다 교회 짓자니까 우리 장로님들은 서울에 있어야 된다. Когда мы сказали, что в районе Токпьон мы должны построить нашу церковь, пресвитеры сказали, нет, мы должны построить церковь в Сеуле. 오케이. Он сказал, ну ладно. 먼저 되는 거. Вот если что 나하고 получится, так 상관없는 пусть 일이에요. будет. Потому что это самое 하나님이 главное. 응답하신도록 하면 그걸 걱정될 싸울 일이 아니에요. Нужно просто идти, как Господь руководит, и тогда не будут возникать никакие конфликты. 여러분이 지금부터 이 비밀을 누리기 시작하면 굉장한 일이 벌어져요. Если вы будете наслаждаться этим благословением, то тогда произойдет великое 여러분이 действие. 이 방법을 혼자서 찾아내는 게 가장 키라. Но самое главное, ключ для вас, это найти этот способ молитвы для себя. 그래서
실제로 기도하는 제목들을 어떻게 하느냐. И поэтому какие должны быть теперь молитвенные темы? 저는 이제 오직 전도만 놓고 이제 기도하는 것입니다. И теперь я молюсь только ради проповедования. 그런데 가장 중요한 기도 제목이요. 예수 그리스도로 말미암아 나에게 성령 충만함. 이게 제 기도입니다. И самая важная молитвенная тема для меня – это наполнение Духом Святым через Иисуса Христа. 그래서 내 혼자 기도할 때는 호흡을 내가 탁 들이쉬고 참잖아요. 이때는 굉장히 성령 충만 그걸 기도하는 겁니다. И когда я занимаюсь глубоким дыханием, когда я вдыхаю, я молюсь за наполнение Духом Святым. 또 이제 뭐 호흡을 내쉬기도 하고 여러 가지 하잖아요. 그때 내가 기도 제목들 쭉. И когда я выдыхаю, то есть особенные молитвенные темы, за которые я молюсь. 이게 오력을 놓고 기도하는 것입니다. Я молюсь за 5 духовных сил. 이 오력, 성령 충만한 오력이기 때문에 그 다음에 예수 그리스도 이름으로 많은 권세를 사용하고 누리는 것입니다. Я молюсь за наполнение Духом Святым, за 5 духовных сил, а также я использую власть имени Иисуса Христа. 그리고 1천만 제자를 놓고 계속 기도합니다. И также я постоянно молюсь за 10 миллионов учеников. 이 속에 싹 다 들어있습니다. И здесь есть все. 그렇잖아요. Не так 이걸 ли? 놓고 이제 이 하루 종일 호흡 마저 계속 기도하는 것입니다. И вот так целыми днями я занимаюсь этим глубоким дыханием, и я молюсь. 그래서 이거를 저는 실제적으로 어떻게 하는 거 하니까 아침에는 굉장히 깊이 해요. И, например, по утрам я молюсь глубокой молитвой. 그리고 낮에는 굉장히 편안하게 그냥 합니다. А днем просто спокойно молюсь. 그리고 이제 밤에는 굉장히 치유하는 쪽으로요. 모든 일에 대한 답도 다 얻고 그냥 자면 안 됩니다. 오늘 있었던 일에 답을 다 말씀의 답을 얻고 자야 돼요. А вечером я молюсь молитвой исцеления, чтобы получить ответ на все проблемы и на все, что происходило в течение всего дня. 중요합니다. Это очень важно. 안 좋은 일 있었던 것도 답을 다 말씀으로 얻고 자야 돼요. Если прошли какие-то проблемы, если что-то было нехорошее, то вы должны получить ответ на все это перед тем, как идти 내 спать. 고민거리도 전부 답을 얻고 자야 돼요. Если у вас есть какая-то забота, вы должны на это тоже получить 예, ответ. 굉장히 이 많은 응답 누리게 됩니다. И тогда вы сможете получить много ответов. 그러면서 요거는 정식기도 때 주로 하고요. 그 다음 시간에는 편안하게 가장 편안하게 있는 기도 제목 요걸 가지고 하루 종일 편안하게 호흡을 이렇게 하면서요. Вот таким образом я молюсь в определенное время, но целыми днями я просто спокойно молюсь, как будто я занимаюсь дыханием. 이게 약점이 딱 하나밖에 없어요. Здесь есть только одна негативная часть. 오후 되면은 피곤해야 되잖아요. Вечером обычно человек устает, и это 오후에 нормально. 되면은 하루 종일 내가 호흡하면서 기도를 해놓으니까요. 몸에 회복이 돼가지고 잠이 빨리 안 들어요. Ну, потому что целыми днями я молюсь и занимаюсь этим глубоким дыханием, все во мне восстанавливается, и я не устаю, и вечером мне тяжело 네, спать. 그게 좀 문제지. 그 외에는 진짜 문제될 게 없어요. А кроме этого проблем нет. 여러분이 혼자서 이 누리는 기도의 비밀을 가지고 있으면 틀림없이 승리합니다. Если у вас есть эта тайна, с которой вы сможете молиться самостоятельно, вы обязательно одержите победу. 꼭 찾아내야 됩니다. Обязательно найдите, выявите для себя эту тайну. 오늘 집회 마치고 가면 당장 혼자라니까요. Потому что после конференции, когда вы вернетесь домой, вы уже должны будете 지금 стоять 이 문 열고 самостоятельно. 나가면 당장 불신자들이 있다니까요. Когда вы выйдете с этой двери, вы должны понять, что вокруг вас одни 그러니까 неверующие. 비밀이란 말은 표시를 전혀 안 내고 누리는 겁니다. Но это тайна, почему? Потому что мы наслаждаемся этим незаметно. 그러면요 사람들을 변화시키는 역사가 나죠. И тогда понемножку произойдет действие изменения людей вокруг вас. 어떨 때는 어려움을 만나기도 합니다. Иногда мы будем сталкиваться с трудностями. 어떨 때는 특별한 일을 만나기도 합니다. Или иногда какое-то особое событие произойдет. 이때에 Но в такое время 이제부터는 세 가지 응답이 오기 시작합니다. мы сможем получить 3 ответа. 여러분이 중요한 일을 만났을 때 내 양심으로 하나님의 음성을 듣게 됩니다. Когда вы встретитесь с важным событием, вы сможете своей совестью услышать Божий голос. 자, 여러분 이 축복 누리고 있으면요. 건강도 오지만은 가장 중요한 다른 사람은 못 듣는 하나님의 음성을 귀로 듣는 게 아니고 양심으로 탁 듣게 돼요. Когда вы будете наслаждаться этим благословением, тогда, конечно же, и здоровье придет, но вы сможете услышать Божий голос не просто ушами, но вы услышите 쉽게 말하면 여러분 совестью. 하늘의 소리를 듣게 됩니다. 굉장하잖아요. Иными словами, вы услышите голос небес. 말 나온 김에 얘기 지금 어른들에게 부탁하는데 어른들은요
꼭 그 기노업 하셔야 됩니다. 그래야 건강 Я 회복합니다. прошу взрослых обязательно заниматься этим глубоким дыханием, потому что только тогда вы сможете поддержать свое здоровье. 나는 이게 복음의 아이기 때문에 강조를 안 하는데요. 제 개인적으로 얘기하고 싶어요. 의사가 증거했습니다. 우리 몸의 면역성을 가장 키우는 게 호흡법이라고 의사가 증거했어요. Потому что это не совсем благая весть. Я, конечно, не могу заставлять всех, но доктор доказал, что это действительно, это глубокое дыхание может усилить нашу иммунную систему. 그래서 이 암세포가 가장 힘을 못 쓰게 만드는 게 산소를 깊이 공급시키는 거예요. И раковые клетки, что они делают, не дают возможность нам дышать глубоко. 그리고 나이 들면요, 폐 쫄아져요. И когда человек взрослеет и стареет, то у него легкие, они уменьшаются. 그래서 갑작스럽게 어디 갔다가 감기 걸리는데 폐에 충격이 와서 죽어버려요. И поэтому иногда взрослые просто, они заболевают простудой, но потому что это влияет на их органы, человек может просто умереть на месте. 젊었을 때는 감기 걸려도 괜찮은데 나이 들으면 감기 걸려가지고 폐 충격이 입어가지고는 바로 그냥 가능성 많아요. То есть, когда человек еще молод, ничего, он может просто заболеть простудой, потом быстро вылечиться. Но взрослый человек, если он заболел простудой, то это может плохо влиять на его легкие, и поэтому он может умереть. 이게 꼭 하셔야 됩니다. Поэтому обязательно 그럼 занимайтесь этим. 여러분들은 그걸 하면서 하면 일단 집중이 되죠. И таким образом вы сможете даже сконцентрированно заниматься тем, что вы делаете. 그래서 여러분 24시 행복한 기도의 방법을 찾아낸다면 러시아를 완전히 정복할 수 있다. Если вы сможете выявить для себя способ наслаждения счастливой молитвой 24 часа в сутки, вы сможете спасти Россию. 쉽게 말하면 24시 하늘 군대를 움직이는 어마어마한 비밀을 내가 갖고 있는 거예요. Иными словами, у вас есть удивительная тайна, с которой вы можете двигать небесными войском. 얼마나 대단하면 이런 축복이 다 와 있기 때문에요. 그것 누리는 게 우리 사명이거든요. Это есть великое благословение, которое уже пришло к нам, и для нас это есть миссия. 만약에 이 축복을 가지고 우리 렘넌트들은 아침에 일어나서 30분만 딱 여러분이 해도 이 뇌에는요 굉장한 능력이 생깁니다. И наши ремнанты, если хотя бы по 30 минут каждый день, просыпаясь утром, будут заниматься этим, то они смогут увидеть удивительные изменения и чудо именно в своем органе и в мозгу. 과학적으로 근거 있는 얘기입니다. И на самом деле это все уже медициной доказано. 그래서 여러분들이 지금부터 이제 오늘부터 내 혼자서 살아남을 수 있다. И теперь вы должны с сегодняшнего дня суметь стоять самостоятельно. 그러면 집회는 왜 하느냐? 사도행전 2장 체험하는 장. Для чего же мы тогда проводим эти конференции? Для того, чтобы испытать Деяние 2 главу. 캠프는 왜 하느냐? А зачем мы проводим 사도행전 проповедования? 11장 성취하는 장. Для того, чтобы увидеть исполнение Деяния 11 главы. 왜 우리 모여야 되느냐? 로마서 16장 만드는 장. Зачем же мы собираемся? Для того, чтобы увидеть исполнение Римлянам 16 главы. 내가 신앙생활을 잘 안 되고 어려워서 집회한다. 그거는 그 단계는 빨리 넘어서야 됩니다. Я провожу конференцию, прихожу на эту конференцию, потому что мне тяжело жить верующей жизнью. Это вы должны уже преодолеть этот уровень. 내가 혼자 있을 때 굉장히 힘 이거야. 하루에 3번만 해도 굉장히 힘 생깁니다. Когда я один, я должен 3 раза в день наслаждаться этим и приобретать силу. 그리고 제 같은 경우는 그냥 하루 종일 합니다. Я, например, делаю это целый день. 하루 종일을 이 호흡을 깊이를 못해요. 그렇게 편안하게 하는 건 하루 종일 하고 깊이 하는 거는 시간을 정해놓고 하고. Конечно, глубоким дыханием я не могу заниматься целыми днями, и поэтому делаю это в определенное время, но в обыденное время я занимаюсь очень спокойным дыханием. 이러면서 내가 기도 속으로 깊이 들어가요. И таким образом вхожу в глубокую молитву. 의사가 보기엔 암 환자가요. 제 얘기 듣고 기도 시작해가지고 나은 사람 많아요. Есть больной человек, который болел раковым заболеванием, и врачи сказали, что больше нет надежды, что он должен умереть, но он услышал мою проповедь, занимался этим 도와줄 것도 дыханием, 없어. 혼자서 하면 돼요. и получил исцеление. И не нужна другая помощь, просто делайте самостоятельно. 성령의 역사라는 굉장한 비밀을 누리게 돼요. И таким образом вы сможете наслаждаться удивительной тайной наполнения Духом Святым. 이때부터 어려움이 오거나 응답이 오거나 여러 가지로 볼 때 다른 사람이 못 듣는 하나님의 음성을 내 양심 속에서 딱 듣게 돼. И тогда, даже когда будут приходить проблемы, или даже когда будут приходить ответы, вы сможете услышать Божий голос своей совестью и сердцем. 모세가 다른 거는 몰라도요, 이거는 하고 있은 겁니다. Моисей, может быть, в других вещах терпел поражение, но он делал это. 그때 모세에게 하나님의 음성이 들려. И тогда он услышал Божий голос. 처음에는 자기를 알기 때문에 못 간다고 했습니다만은 결국은 모세는 하나님의 명령을 받아 움직이게 됩니다. Моисей слишком хорошо себя знал, и поэтому Бог вначале сказал, что я не могу пойти, но в конце концов он принимает его повеление и идет спасать народ. 엘리야가 낙심한 적도 있습니다만은
본래 이 축복을 누리고 있었어요. Иногда Илья находился в отчаянии, но он наслаждался этой тайной. 아무도 도와주지 않는데 이 축복을 누리고 있어요. Никто не помогал ему, но он наслаждался этим благословением. 렘넌트도 아무도 안 도와줍니다. 렘넌트 뒤에는요, 이 사단이 쫄쫄 따라다녀요. 그러니까 여러분이 이 힘을 딱 가지고 있으면 능력과 응답을 받게 되는 겁니다. Ремнанты, никто не будет вам помогать, сатана, наоборот, будет постоянно преследовать вас и нападать на вас, но вы должны иметь эту тайну и иметь это благословение. 평소 때 이 축복을 누리는 에스더에게 하나님의 음성이 들려요. Эсфирь, которая обыденное время наслаждалась этой тайной Бога, услышала его голос. 굉장히 큰 어려움 당한 초대교회의 사도행전 2장 1절 13절에 성령 충만이라는 가장 큰 응답이 임했어요. Верующие ранней церкви, которые претерпевали трудности, они в Деянии 2 главе 1 по 13 стихе услышали Божий голос. 생각해 보세요. Подумайте. 여러분 인생에, 여러분 사업에 오순절 날이 이미 이르렀다. В вашей жизни, на вашем бизнесе наступил день Пятидесятницы. 끝난 겁니다. И тогда все. 선교사님 교회에 오순절 날의 축복이 임했다. В церкви наших миссионеров наступил день Пятидесятницы. 끝난 겁니다. 그게 하나님 на라입니다. Это все, это есть Царствие Божие. 그렇잖아요. Не так ли? 그러니까 막을 수가 И 없어요. никто не сможет это 우리 이런 остановить. 힘을 가지고 있으면 항상 기쁘지. 안 그러면 여러분 항상 걱정돼가지고 이래 살아야 된단 말이에요. Если есть такая сила, то вы будете всегда радостны и будете счастливыми. Без этого будете постоянно унылыми и постоянно заботиться. 신자들이 이런 축복을 못 누리니까요. 항상 사람이 찡글거려가지고 길 가면 예수 믿는 사람 얼굴 보면 편합니다. И потому что даже верующие не наслаждаются этим. Иногда, когда мы видим, встречаемся с верующими на улице, непонятно, кто это, верующий или неверующий, такое унылое лицо. 이래가지고요, 막 찌그러진 지가 오래된 거, 그건 장로입니다. Вот обычно те, которые больше, чем другие унылые, это пресвитеры. 뭔가 찌그러지는데도 규칙 있게 찌그러지고요. 구두가 반짝반짝하다, 그 목사입니다. 그건. А те, которые унылые, но у них обувь красивее, то есть блестит больше, это пастор. 그 얼굴 쳐다보고 불신자 예수 안 믿을래요. Вот если неверующие будут смотреть на лицо наших, выражение лица наших верующих, им не хочется верить в Бога. 여러분이 아무리 성형수술해도요, 눈빛은 수술이 안 됩니다. Даже если вы будете делать пластическую операцию, все равно у вас глаза, зрачки будут такие же. 그러니까 하나님의 음성을 듣기 위해 굉장한 최고의 응답이 온 겁니다. И поэтому вы должны понять, что пришел великий ответ, через который вы сможете услышать Божий голос. 환란 일어난 게 아닙니다. 안디옥이라고 하는 세계 음성을 듣게 됐어요. Не просто гонение произошло, они услышали Божий голос об Антиохии. 여러분 사도행전 12장 1절 25절에 큰 위기한 것처럼 보이지만은 아닙니다. 헤로당을 완전히 꺾는 역사에 나타났습니다. Деяние 12 глава 1-25 стихи казалось, что произошло очень тяжелое и ужасное событие, но на самом деле через это Господь убил Ирода. 여러분 사명 가운데 가장 중요한 사명이 뭐냐? 하나님의 메시지를 듣게 돼요. Самая лучшая миссия — это когда мы слышим Божье послание. 어떻게 이 메시지에 다가오느냐? Каким образом мы можем услышать Божье 이 послание? 사명을 어떻게 풀 수 있느냐? Каким образом можно совершить эту миссию? 어려운 거 아닙니다. 당연히 해야 되는 사명이에요. Это миссия, которую мы должны совершить естественно. 왜 사람들이 문제 생기느냐? 당연히 할 걸 당연히 안 하고 안 당연한 걸 하니까 문제되는 거예요. Проблема возникает почему? Потому что люди делают то, что необходимо, а не то, что нужно обязательно. 꼭 해야 되는 걸 찾아냅니다. 응답이 오기 시작. Мы должны найти самое необходимое, и тогда придет ответ. 지금부터 여러분이 절대로 해야 되는 이 비밀을 누리기 시작합니다. Вы должны наслаждаться этой тайной абсолютным образом. 자, 하나님께서 베드로에게 어떤 사명을 줬습니까? Какую же миссию Господь дает Петру? 얼마 있지 아니하면은 유대 나라는 멸망을 받게 될 것이다. Он говорит ему, что скоро Иудея потерпит поражение. 두려워 말라. Поэтому не бойся. 걱정할 이유가 없잖아요. Zачем бояться? 유대 나라는 곧 멸망되는데 빨리 건져내라. И эта страна скоро потерпит поражение, и поэтому иди спасай людей. 사명입니다. Это его миссия. 그러니까 유대인들이 비방하는 거는 베드로가 볼 때는 가소로운 거예요. И поэтому, когда Петр видел, как иудеи притесняли его, это было просто смешно для него. 법정에서 뭐라 했습니까? Что же он сказал на суде? 천하에 구원 얻을 만한 다른 이름을 주신 적이 없음이니라. Нет другого имени, данного человеком под ним, которым надлежало бы нам спастись. 당당하게 말했잖아요. Он сказал это с уверенностью. 여러분 지금부터 세상 쳐다볼 때 당당하게 봐야 됩니다. Вы должны смотреть на мир с уверенностью. 다 거짓말하고 있다니까요. Потому что 문제 있는데 없는 척하고. Потому что все они обманывают нас, они делают вид, что у них нет никаких проблем, когда у них есть на самом деле эти проблемы. 그걸 보고 부럽다. А мы смотрим на них и завидуем. 그러니까 맨날 막인데 얻어 터지는 И 거예요. поэтому сатана, он просто постоянно издевается надо мной. 그걸 над 보고 нами. 무섭다.
И мы боимся их. 그러니까 마귀 이름 놔두면 짤짤 따라다니면 자꾸 속이죠. И поэтому сатана, он постоянно преследует вас и обманывает вас. 그렇다고 세상이 그걸 우스운 건 또 아닙니다. Но, конечно же, нельзя смеяться над этим миром. 그러니까 유대 나라 멸망하도록 베드로가 이제 딱 알고 있는 거예요. Но Петр знал, что скоро эта страна Иудея потерпит поражение. 이때부터 베드로에게 사도행전 14절 21절 하나님의 말씀을 전달하는 사명입니다. 오순절날 임한 이 약속의 말씀을 지금 전달하잖아요. Деяния 2 глава 14 по 21 стихи. С этого момента Петр стал наслаждаться этим благословением. Он стал передавать эту благую весть. 이때부터 급하게 성전 앞에 앉은 안전병이 나사렛 예수님이나 걸어라. И он с этого момента он начал действовать, и он сказал хромому: во имя Иисуса Христа Назарет, встань и ходи. 법정에 서게 되는데 뭐라고 했으면 당당하게 죽는 거 두려워하지 않았습니다. 천하에 구원 얻을 만한 다른 이름을 주신 적이 А 없다. перед судом он с уверенностью сказал, что ничего, пусть убьют меня, но нет другого имени данного человека, которому надлежало 예, бы 스님들에게 спастись. 말씀드립니다. 절대로 이 단어 아니고는 그 문제 해결할 수가 없어요. Я говорю буддийским монахам, что без этого ответа они не смогут решить проблему. 재앙. Наказание. 재앙이 뭡니까? Что такое наказание? 아무 잘못도 없는데 집안에 영적 문제 자꾸 온다면 그 И это 재앙이요. бедствие, это когда мы ничего плохого не делали, но приходят ужасные события и проблемы в нашу семью. 그렇게 착한 사람이 우울증 걸려 자살해. Такой хороший, добрый человек, он заболел депрессией и покончил жизнь 그게 самоубийством. 재앙이요. Это есть бедствие. 요즘은 애들도 자살 시작했어요. Сейчас даже молодежи, даже дети, подростки покончили 요즘은요 самоубийством. 초등학생 자살 시작했대요. Вот сейчас школьники, они покончили жизнь самоубийством. 아니 초등학생 지가 뭐 한다고 자살하기. Вот школьники, что они понимают? Но они покончили жизнь самоубийством. 그래 이 재앙이요. 그러니까 이 재앙이 쉽게 말하면 자꾸만 이 지옥 권세들이요. 이 흑암들이 막 자꾸 덮이는 거예요. Это есть бедствие, и таким образом силы тьмы, они постоянно нападают на людей. 알고 봤더니 요거 뒤에서요 사단이 자꾸만 망하도록 도우는 거예요. И на самом деле сатана, он стоит за всем этим, и он приводит человека к гибели, к поражению. 이 세 가지를 꺾은 걸 보고 그리스도라. И Христос есть тот, который разрушил эти дела. 그러니까 여러분 이제 요 답만 탁 누리고 있으면 저절로 보입니다. Если вы будете наслаждаться этим ответом, то тогда все остальное приложится. 전에는 그렇게 두려워하던 베드로가요 당당해졌습니다. Петр, который раньше так боялся, на самом деле он стал уверенным. 사도행전 12장에 보니까 내일이면 죽는데 감옥에서 잤다니까요. В 12 главе Деяния говорится о том, что его должны были завтра казнить, а он спокойно спал 아니, ночью. 내일 죽는데 Его должны были убить 여러분 내일 завтра. 죽는데 그 잠이 오겠습니까? Если 베드로 ска- 잤다니까요. Если сказали бы, что завтра мы тебя убьем, вы сможете нормально спать спокойно. А Петр спал. 내 이슬교 듣고 어떤 사람은 그러더라고요. 아이고 나는 막 베드로 많고 믿음 좋아가지고 예배 시간도 잔다 하면서 Один человек, который услышал эту проповедь, сказал, что у меня такая вера лучше, чем у Петра, поэтому я даже во время богослужения сплю. 베드로서 2장 9절에 너희는 왕 같은 제사장이요. И первое послание Петра 2 главе 19 стихе написано, что вы царственное священство. 그냥 왕이 아니요. 왕 같은 제사장. Вы не просто цари, вы царственное священство. 이 빛을 선전하기 위해서 불렀다. И вы должны передавать этот свет. 어두운 데다 빛을 비춰주도록 내가 불렀다. 당당해야 됩니다. 지금부터요. 요 조금만 오늘부터 누리기 시작하면 옵니다. Будьте уверены все, потому что Господь призвал вас, чтобы светить свет через вас. Наслаждайтесь этим благословением, и все остальное приложится. 바울에게요. О Павле. 하나님 뭘 알린 줄 압니까? Что же дал Господь Павлу? 시대 재앙과 로마 멸망을 알린 겁니다. Он рассказал Павлу о том, как потерпит поражение эта эпоха и как потерпит поражение Рим. 로마가 망하면 전 세계 재앙이 와요. Если Рим потерпит поражение, то весь мир будет терпеть поражение. 빨리 건져내라. И поэтому иди спасай их. 그러니까 바울이 보세요. 뭐라고 합니까? И что же говорит Павел? 사도행전 19장 21절에 로마도 보아야 하리라. В 19 главе 21 стихе книги Деяний он говорит: я должен увидеть и Рим. 사람들은요 이 로마 멸망과 재앙 시대 빠져 있으면서도 모릅니다. 바울이 로마도 보아야 하리라. Люди жили в эпохе поражения, но они не знали об этом, и поэтому Павел говорит: я должен увидеть и Рим. 이것 때문에 법정에 서게 됐잖아요. Из-за этого он предстал пред судом. 바울아 담대하라. Но Бог говорит: Павел, мужайся. 로마에서도 증거해야 하리라. Ты должен свидетельствовать мне и в Риме. 법정에서 이 전부 비밀입니다. 바울아 담대하라. Все это тайна. Бог говорит: Павел, мужайся. 이것 때문에 이제는 바울이 재판받으러 로마로 갑니다. Из-за этого Павел должен был ехать в Рим. 276명의 제수들과 함께 바울이 제수가 돼가지고 배를 타고 갑니다. Вместе с 200
76 преступников, он шел вместе с ними в Рим. 그 배는 전도자 바울이 타고 있습니다. И вместе на корабле был Павел, благовестник. 여러분이 있는 이상 러시아는 희망이 있고 여러분이 있는 이상 절대로 재앙은 이기지 못합니다. Пока есть вы, есть надежда в России, и пока есть вы, эта страна не потерпит поражения. 우리 선교사님들이 있는 이상 여러분들이 이 축복만 회복시키면 이제는 러시아 전체를 살려내게 됩니다. Пока есть наши миссионеры, если вы будете наслаждаться этим благословением, вы сможете спасти всю Россию, русскоязычные страны. 간단해요. 이 축복만 누리고 있으면 열린다니까 이렇게. Это так просто. Просто имейте это благословение, и двери будут открываться перед 그러나 вами. 사람들은 답답한 게 이거 안 누리면 너무 답답하다. 이렇게 큰 축복 왜 이걸 안 누리까? 누리고 있으면 저절로 열리는데 Но 이렇게. мне так досадно, почему? Потому что люди не наслаждаются этим. Нужно просто наслаждаться, и двери будут сами собой открываться. 그리고 다른 사람 모르는 미래가 보입니다. И вы сможете увидеть то будущее, которое не могут увидеть 놀라운 другие. 일이죠. Это удивительно. 미래가 보여야 내가 이 사람을 지도를 할 수 있는 거예요. Я должен увидеть будущее, чтобы молиться за этого человека. 그러니까 바울이 얘기 안 합니까? 지금 가면은 가다가 풍랑을 만난다. И Павел говорит, если мы пойдем сейчас, то мы встретимся с бурей. 그래서 이 배가 여기서 멈췄다가 가야 된다. И поэтому мы должны здесь остановиться. 아무도 전도자의 말을 안 들어. Но 괜찮다는 거요. никто не обращает внимания на слова благовестника. Говорит, ничего, нет проблем. 그때 인솔자 이 장교가요 불안하니까 선장 불러가 물어본다니까. И тогда тот, который вел всех этих преступников, он подходит к капитану и спрашивает. 아니 저 사람이 이 풍랑 만난다는데 맞냐? Этот военачальник спрашивает у капитана. Этот человек говорит, что будет буря. Неужели это правда? 선장이 말합니다. А тот капитан говорит. 지금은 풍랑 올 때가 Он 아닙니다. говорит, сейчас не такое время, не беспокойтесь. 그러니까 선주 보고 물어봅니다. 괜찮? И он спрашивает у хозяина этого корабля, все ли в порядке? 괜찮아요. И тот тоже говорит, все в порядке. 이런 날씨 무슨 풍랑을 만납니까? У нас такая погода хорошая, нет, не будет бури. 그랬더니 배 전체가 일어나가지고요. 아니 우리가 쉬려면 저 베닉스로 가서 쉬어야지 왜 여기서 쉬느냐? 저 이상한 사람이라고. И они все говорили, мы должны ехать до Ванинису и там отдохнуть. Здесь нельзя останавливаться. 여러분 걱정할 필요 없습니다. 여러분이 진짜 이 축복 누리고 있으면요. 주의 종들 말을 안 들으면요. 그 사람들은 깨닫게 돼 있어요. Не беспокойтесь, если вы действительно наслаждаетесь этим благословением, если другие люди не будут слушаться наших пасторов, то Бог сделает так, чтобы они это поняли. 갑작스럽게 강풍이 몰아칩니다. Вдруг был сильный ветер. 강풍이 몰아쳤는데 내 선장들 얘기 들어보니까요. 강풍이 몰아치면 큰 배도 못 견딘대요. Говорят, когда такой сильный ветер, даже большие корабли, они не могут выдержать. 내가 선장인데 물어봤다니까요. Я спросил у капитанов. 배에 제일 위험한 데였냐? 강풍보다 더 위험한 게 안개. И они сказали, что самое ужасное это когда буря, а еще страшнее это когда смутно и ничего не видно. 안개보다 더 위험한 게 가해로 나가면 바위가 안 보이니까 바위. А еще страшнее это когда есть камни незаметные. 조금 더 가까이 나오면 더 위험한 게 전기줄. И когда они ближе подходят к берегу, там есть и шнуры, и поэтому это очень 그래, опасно. 강풍주의보는 안 내립니까? 왜 갑니까? 하니까 글쎄 말이야. 그 이유가 있대요. И даже когда предупреждают о том, что будет буря, все равно они идут плавать. И почему они так делают? Есть причина. 이 물건을 이 사람에게 내일까지 갖다 줘야 되는데 만약에 내일까지 못 갖다 주면 심각한 문제가 온대요. Вот, например, они должны предоставить какую-то вещь другому человеку. Если они этого не сделают до завтрашнего дня, то может произойти большая проблема. 돈을 하나도 못 받을 뿐만 아니라 물어줘야 돼요. Это не просто проблема, они должны за это еще заплатить ущерб. 그렇게 해서 혹시나 하고 가는 수도 있답니다. И поэтому они надеются, что все будет в порядке и едут. 누구 얘기 들어보니까 어느 배도 갔다는데 무리하고 가다가 당할 수도 있고. И вот так они, если не будут слушаться и вот так просто поедут, то тогда это может произойти 어떨 большую 때는요 катастрофу. 갑자기 안개가 확 낀대요. Иногда бывает туман там сильный. 그리고 그런 경우가 있기 때문에 참 배 타는 게 위험한 거예요 사실은. И потому что это без предупреждения такое происходит, и очень опасно бывает ехать куда-то на корабле. 갑작스럽게 유라굴로라는 강풍이 들어닥쳤는데 이 배가요 가라앉기 시작해요. Этот корабль внезапно встретился с бурей, который назывался Евроклидон, и стал тонуть. 난 14일 동안요 밤낮으로 깜깜한 상태에서 막 폭풍 몰아치면 있으니까 어떻게 됩니까? 배가 이제 큰 배인데 이 가라앉기 시작. Вот смотрите, это был очень большой корабль, но несмотря на это, потому что несколько дней был сильный ветер, и потому что была буря, этот корабль стал тонуть.
그날 밤이었습니다. И именно в ту ночь 사도행전 여호와 하나님의 사자가 바울아 두려워 말라 네가 가이사 앞에 서야 하리라. в 27 главе 24 стихе ангел Божий приходит к Павлу и говорит: не бойся, потому что ты должен предстать пред кесарем. 바울이 탔기 때문이 아닙니다. Не потому что Павел был на корабле. 그렇죠. Не 왜 так. 그렇습니까? Почему? 복음을 전해야 되기 때문에. Потому что он должен был 네가 передать 가이사 благую 앞에서 весть. 당당히 이 복음을 말해야 할 것이라. Ты должен уверенно говорить об этой благой вести перед кесарем. 그 말을 듣고 바울이 전하고 나니까요. 이 강풍이 쫙 뭐죠? И когда Павел услышал это от ангела, и когда он рассказал об этом другим людям, буря утихла. 여러분, 우리가 지금 이 사명을 이 조금만 축복 누리고 있으면 이렇게 열리기 시작합니다. Если мы немного будем наслаждаться нашей миссией, то тогда эти двери будут открываться. 그것뿐만이 아니었습니다. И не только это. 하나님께서는 전도자들을 지켜주는 당당한 하나님의 은혜 받은 평신도 제자들이 있었어요. Обязательно Господь использует учеников среди рядовых верующих, которые помогают и поддерживают пасторов. 로마서 16장에 보니까 주의 종들을 든든하게 지키는 기도의 사람들이 있었기 때문에 세계복음화는 가능한 겁니다. Потому что в Римлянам 16 главе были такие люди веры, такие люди, которые поддерживали пасторов, рабов Божьих. Возможно было совершить именно благовестие. 그런데요, 예루살렘, 유다, 저 사마리아, 마게도냐 전역으로 중직자 지교회가 쫙 깔린 겁니다. И в Иудее, в Самарии, в Македонии, везде были поставлены поместные церкви вместе с лидерами простых верующих. 이 중에서 영향력 있는 인물이 나왔어요. И среди них был очень влиятельный человек, 니고데모, Никодим, 뒤에 숨어서도 하죠. 아리마대 요셉, а также Аримафей Иосиф, 막강 힘을 가진 데오빌로, и такой, как Феофил, очень 그 влиятельный 사람들이 люди. 편지를 전달한 의사 누가, И также врач Лука, который написал письмо этому 돈 человеку. 벌어서 완전히 선교만한 브리스가 아굴라 부부, А также Прискила и Акила, которые, заработав деньги, они только поддерживали проповедование. 전도자에게 생명건 빌레몬, И Филимон, который был готов отдать свою жизнь ради 모든 благовестника. 전도자의 식주인 역할은 А 가이오. также Гай, который был гостеприимцем всех верующих. 한 7명 정도 막강한 인물이 나왔어요. Было где-то 7 человек, очень влиятельных людей. 이 축복을 모든 중직자, 평신도 여러분들 받아야 되는 겁니다. И все лидеры простых верующих, все рядовые верующие должны получить это благословение. 여러분의 이 부분은 3번입니다. Это номер 3. 마지막 3번이. И большой 3. 여러분 어떤 사명이냐? Какая миссия? 이 축복을 후대에게 전달해야 돼요. Вы должны передать это благословение вашим потомкам. 지금부터 각 지역에서는 렘넌트 데이를 만드세요. Пусть в каждой местности будет день ремнантов. 렘넌트 데이를 만들어서 렘넌트들을 모아서 이 비밀들을 전달해야 돼요. Пусть будет день ремнанта, собирайте ваших ремнантов и передавайте это им. 네가 받은 권세가 뭐며 하나님이 누게 주신 비전이 뭐며 네가 해야 되는 사명이 뭔가를 분명히 알려줘야 돼. Расскажите им, какую власть Господь им дал, и какое видение Господь им дал, и какую миссию Господь дал им. 그래서 알고 보면 이 사명은 그냥 사명이 아니라 네가 받을 축복이라. И миссия это не просто миссия, это благословение. 이걸 렘넌트에 전달해야 됩니다. Передайте это ремнантам. 그러고 난 뒤에 여러분들 교회에서요 렘넌트 데이를 만드세요. И в вашей церкви создайте день ремнанта. 그래서 이 렘넌트들이 교회 안에서도 힘을 얻도록 말해요. Чтобы ваши ремнанты могли бы внутри церкви приобретать силу. 심지어 여러분 가정에서 렘넌트 데이를 만드세요. И даже в вашей семье создавайте день ремнанта. 이렇게 렘넌트에게 축복이 전달되도록 정 안 되면 동영상 가지고 이거 보여줘도 됩니다. Чтобы это благословение передалось вашим детям, вашим потомкам. Если не получится, хотя бы эту проповедь покажите им. 이런 큰 축복이 아이들에게 임하게 돼요. И это великое благословение придет в жизнь ваших детей. 여러분 오늘부터 24시 축복 시작하시길 바랍니다. Я желаю, чтобы с сегодняшнего дня вы могли бы начать 24-часовую молитву. 결론 맺겠습니다. И заключу я сегодняшнюю лекцию. 여러분 응답 중에 최고 응답이 어떤 건지 아십니까? Вы знаете, что является самым наилучшим ответом? 여러분이 기도 응답을 받는 방법 중에 최고의 방법. Самый лучший способ получения ответа на молитву. 여러분의 생애 가장 축복은 이거지만은 응답이 올 때 누리는 가장 비밀이 뭔지 압니까? Это самый
самое великое благословение, которое мы получили. Но какая есть тайна? Самая лучшая тайна ответа на молитву. 한 가지만 붙잡았는데 여기서 모든 응답이 다 와야 돼. 여기 진짜 응답이야. Вот мы должны ухватиться за одно, чтобы через это получить все ответы. 나는 선교사요 목사다. Я миссионер, я пастор. 오직 전도 하나만 붙잡았는데 거기서 모든 응답이 다 와야 돼. Ухватитесь за одно, за проповедование, и в этом увидите все ответы. 그렇죠? Так ли? 이걸 깨달아야 돼요. Запомните это. 화가는 모든 게 그림으로 보입니다. Художник, он на все смотрит, как 모든 게 на 그림으로 안 보이는 그 художество. 사람은 절대 화가 아닙니다. Без этого он не сможет стать настоящим художником. 그렇죠? Не так ли? 나는요 심심하면 한 번씩 발동해가지고 카메라를 샀는데 늘 집에 놔놓고 있어요. Вот, например, я для себя купил камеру, чтобы снимать фотографии, но он у меня лежит дома, так и лежит. 나는 사진 작가가 아니에요. Я не могу, я не фотограф. 사진 작가든 짐이 아무리 많아도 카메라 따로 또 들고 가요. Но фотографы, даже если у них есть большой чемодан, все равно камеру возьмут с собой. 여러분 모든 게 이 시로 보이는 그게 시인이란 말이에요. И писатель, тот, который пишет стихи, он на все смотрит именно через такой взгляд. 모든 게 전도로 안 보이면요, 그 전도자 아니에요. Если, смотря на что-то, если вы не сможете связать это с проповедованием, вы не благовестники. 자, 한 개를 붙잡았는데 거기서 모든 응답이 다 나와집니다. Ухватитесь за одно, и через это вы получите все ответы. 오늘 예비 전도는 임명받았는데 지금부터 죽는 날까지 항상 나는 전도인이다. Те, которые сегодня были помазаны кандидаты благовестники, вы должны понять, что это все, что я должен делать, это проповедование. 이 생각만 계속 기도하고 있으면 나중에 어떻게 되는 거 아니에요? 전부 다른 사람 못 보는데 나는 보면 전부 전도 문이 보여요. И если вы будете постоянно за это молиться, даже когда другие этого не будут замечать, вы на все будете смотреть через призму проповедования. 근데 전도 문을 봤는데 그 뒤에 전부 축복이 예비돼 있어요. И вы увидите, что за всем этим стоит великое благословение. 그렇게 다 온다니까요. И вы получите 여기 этот 중직자 ответ. 있잖아요. Здесь видите 중직자 верующих. 축복받은 사람 언약 있잖아요. 한 가지만 다 붙잡고 계속 기도하세요. Есть завет, который вы получили, будучи лидерами простых верующих. Вы должны ухватиться за это и постоянно молиться. 거기서 모든 응답이 다 와요. И тогда вы сможете получить все ответы. 제 같은 경우는 전도 하나만 딱 잡았거든요. Вот я ухватился только за проповедование. 그거 하나 붙잡았는데 모든 응답 다 와요. 1천만, 20가지 전략, 메시지가 싹 다 와요. 응답이. Ухватившись за это, я получил все ответы, 20 стратегий, а также и все остальные ответы. 아니 그거 하나 붙잡고 이 축복 누리고 있는데요. 모든 응답이 다 와요. Я ухватился за одно, но все ответы приложил Господь. 요게 방법입니다. Это есть способ. 지금부터 오늘부터 이렇게 시작하면 돼요. Ухватитесь за одно сегодня. 오늘 지금 마치는 즉시 여러분들은 축복 속으로 들어가시기 바랍니다. Закончив сегодняшнюю конференцию, я желаю, чтобы вы сразу могли бы войти в это благословение. 그러면 누린 만큼 정확하게 옵니다. И насколько вы будете наслаждаться этим, настолько и придет ответ. 그래 옵니다. Вот так придет ответ. 나는 막 교회만 놓고 계속 기도했는데 하나님이 산업과 모든 응답을 따로 다 줘서. Я молился только за церковь, но Господь дал мне и все остальные благословения, и бизнес, и семье. 이렇게 되어집니다. И вот так 오늘 получится 여러분 이 всё. 언약을 딱 가지고 지금부터 이제 출발하는 거예요. Ухватитесь за этот завет сегодня и начните заново. 안 그러면 당장 여러분 나가보면 하나님이 눈에 보입니까? 안 보이는데 하나님 눈에 보입니까? 하나님 아니요. А без этого, если вы выйдете из этого зала, то вы уже не будете видеть Бога, ничего не будет заметно. 당장 여러분 집에 딱 갔더니 마귀가 신방을 와 있다. А вы пошли домой, открываете дом, входите в квартиру, а сатана уже вас там ждет. 그러니까 여러분 이 못 누리면은 계속 어렵게 되겠죠. И поэтому, если вы не будете этим наслаждаться, в жизни будет тяжело. 최고의 러시아 살리는 집회 시작되기를 예수 이름으로 축복합니다. Иисуса благословляю, чтобы началось новое начало ради спасения России. 기도하겠습니다. 하나님께 감사를 드립니다. Боже, благодарим Тебя. 우리를 축복하신 하나님께 감사를 드립니다. Благодарим, Боже, за Твое благословение. 이제 러시아 전역을 살리는 역사가 시작이 되게 해주옵소서. Господь, теперь пусть начнется новое начало спасения всей России и русскоязычных стран. 이제 비밀을 가지고 가게 해주옵소서. Дай нам идти с Твоей тайной. 이 비밀을 찾아내게 И 해주옵소서. дай нам выявить эту тайну. 참된 힘을 회복하게 Дай нам 해주옵소서. приобрести истинную силу. 참된 평안을 회복하게 Дай нам 해주옵소서. восстановить истинный покой. 참된 능력과 성공을 회복하게 Дай нам 해주옵소서. восстановить истинную силу и истинный успех. 참된 기쁨과 소망을 누리게 Дай нам 해주옵소서. наслаждаться истинной надеждой, истинной радостью. 예수 그리스도 이름으로 Во 기도하옵나이다. имя Иисуса Христа молимся. Аминь.